Представьте, что вы идете по обычной улице, под вашими ногами. Твердая земля, привычная и надежная. Но что, если я скажу вам, что прямо под этой поверхностью могут скрываться целые миры? Города, храмы, пещеры, созданные тысячи лет назад, которые бросают вызов всему, что мы знаем о возможностях наших предков. Сегодня мы отправимся в путешествие вглубь Земли, чтобы раскрыть 3 невероятных подземных мегасооружения древности. Это не просто пещеры или укрытия, это свидетельство человеческой изобретательности, масштабы которых поражают воображение. Мы поговорим о Деринкую, подземном мегаполисе в Турции, гипогее Халсафлиени, мистическом храме Мальты и гротах Лонгою, загадочных пещерах Китая. Каждое из этих мест окутано тайной, и я постараюсь не только рассказать их историю, но и проанализировать, что они говорят о наших предках, их технологиях и их мировоззрении. Погрузимся в темноту и посмотрим, какие чудеса она скрывает. Часть 1. Деринкую, подземный мегаполис Каппадокии. Начнем наше путешествие в Турции, в регионе Каппадокия, где в 1963 году произошел случай, который перевернул представление об истории этого края. Местный житель решил расширить подвал своего дома и, пробив стену, обнаружил туннель. Он, вероятно, ожидал найти небольшую пещеру или заброшенный склад, но вместо этого перед ним открылся вход в целый подземный город. Этот город, известный сегодня как Деринкую, оказался не просто убежищем, а настоящим мегаполисом, высеченным в мягкой вулканической породе. Деринкую уходит под землю на глубину около 85 метров. Это примерно высота 25-этажного здания, только вниз. Город состоит из 18 уровней, хотя туристам сегодня доступны только верхние 8. По оценкам археологов, здесь могли жить до 20 тысяч человек вместе со скотом, запасами еды и даже религиозными сооружениями. Представьте себе, целый город, полностью функционирующий под землей, со школами, винодельнями, кухнями и храмами. Это не просто убежище на случай войны. Это полноценное общество, которое могло существовать автономно месяцами, а то и годами. История Деринкую начинается примерно 2500 лет назад, возможно, во времена хеттов или фригийцев. Позже его расширяли ранние христиане, скрывавшиеся от преследований, и византийские общины, защищавшиеся от арабских набегов. Каждый новый обитатель добавлял что-то свое, и город рос как гигантский муравейник. Но что делает Деринкую по-настоящему уникальным, так это его инженерная продуманность. Узкие коридоры были спроектированы так, чтобы захватчики не могли пройти в полный рост. Им приходилось буквально ползти, становясь легкой мишенью. Массивные каменные двери, некоторые весом больше 1000 фунтов, могли запираться изнутри, изолируя каждый уровень. А система вентиляции? Она просто гениальна. Шахты длиной до 55 метров обеспечивали приток свежего воздуха даже в самые глубокие помещения. Это не просто выживание, это искусство выживания. Когда вы идете по этим коридорам сегодня, вы замечаете детали, которые заставляют задуматься. Вот кухня, где потолок все еще черный от древних очагов. Вот комната, которая, возможно, была классом для детей. А вот сводчатое помещение, которое, по мнению археологов, могло быть религиозной школой. Все это высечено в мягкой туфовой породе с такой точностью, что кажется, будто строители работали с современными инструментами. Но нет, все это создано вручную, с помощью простых каменных орудий. И все же Деринкую хранит свои тайны. Почему город был заброшен? Что скрывается на нижних 10 уровнях, которые до сих пор слишком опасны для исследования? И как вообще люди, жившие 1000 лет назад, смогли создать нечто настолько сложное? Интересно, что Деринкую не единственный подземный город в Каппадокии. В этом регионе обнаружено более 200 подобных комплексов, но Деринкую остается самым глубоким и самым загадочным. Это место заставляет задуматься. Возможно, наши предки знали о выживании гораздо больше, чем мы думаем. Часть 2. Гипогей Халсафлиени. Подземный храм Мальты. Теперь перенесемся на небольшой остров Мальта, затерянный в Средиземном море. В 1902 году рабочие, копавшие канализацию, случайно наткнулись на пустоту под землей. Они не подозревали, что только что открыли один из самых удивительных памятников доисторической архитектуры – гипогей Халсафлиени. Этот подземный комплекс, созданный около 3300 года до нашей эры, старше пирамид Гизы и Стоунхенджа.
И он настолько уникален, что ЮНЕСКО внесло его в список всемирного наследия. Гипогей состоит из 3 уровней, высеченных вручную в известняке с помощью каменных инструментов. Это был одновременно храм и некрополь, где по оценкам хранились останки более 7000 человек. Но Гипогей — это не просто место захорон по Элоене. Это духовный центр, где проводились ритуалы, возможно, связанные с культом предков или подземным миром. Когда вы проходите по его залам, вы замечаете, что все здесь создано с невероятной тщательностью. Комнаты имитируют надземные храмы Мальты. Есть арки, колонны, дверные проемы и даже окна, высеченные в скале. Стены в некоторых местах покрыты красной охрой, образующей спиральные узоры, которые, возможно, символизировали жизнь, смерть или космические циклы. Одно из самых поразительных мест в Гипогее – это так называемая комната Оракула. Если вы говорите в этой комнате на определенной частоте, ваш голос резонирует так мощно, что его слышно во всем комплексе. Ученые выяснили, что акустика здесь настроена на частоту 110 Гц, которая, как считается, может вызывать у людей медитативное или даже трансовое состояние. Представьте себе жреца или жрицу, поющих в темноте, их голоса усиливаются камнем, создавая почти сверхъестественный эффект. Это не просто архитектура, это инженерия, направленная на воздействие на человеческое сознание. Еще глубже находится святая святых, камера, связанная с зимним солнцестоянием. Здесь нет человеческих останков, что говорит о ее исключительно церемониальном назначении. Строители Гипогея работали в почти полной темноте, используя лишь факелы, и все же им удалось создать гладкие изогнутые стены и устойчивые потолки, поддерживаемые высеченными колоннами. Это невероятное достижение для людей, у которых не было металлических инструментов. Но Гипогей поднимает и вопросы. Почему он был запечатан около 2500 года до нашей эры и забыт на тысячелетия? Какой была культура, создавшая этот храм? И что означали их ритуалы? Сегодня Гипогей строго охраняется. Внутрь пускают всего 80 человек в день, чтобы сохранить его хрупкую среду. Но те, кому посчастливилось там побывать, говорят, что это место вызывает почти мистическое чувство. Это не просто памятник. Это портал в мышление людей, живших 5000 лет назад. Часть 3. Гроты Лонгою. Загадка Китая. Наша последняя остановка – провинция Чжэцзян в Китае, где в 1992 году произошло открытие, которое до сих пор ставит ученых в тупик. Местные жители решили осушить пруд, который, по легендам, был бездонным. После 17 дней работы насосы наконец обнажили дно, и перед глазами открылась искусственная пещера, высеченная с невероятной точностью. По мере осушения других прудов в округе была обнаружена целая сеть из 24 массивных камер, известных сегодня как гроты Лонгою. Это один из крупнейших подземных комплексов в мире, и его тайны до сих пор не разгаданы. Каждая пещера в Лонгою огромна. Средняя площадь – около 1000 квадратных метров, а высота потолков достигает 30 метров. Общая площадь всех гротов превышает 30 000 квадратных метров. Но что делает это место по-настоящему загадочным, так это полное отсутствие исторических записей о нем. Никаких текстов, никаких легенд, никаких следов инструментов или строительного мусора. На основе осадков и редких артефактов археологи предполагают, что пещерам около 2000 лет, но даже эта датировка условна. Качество работы в Лонгою поражает. Стены и потолки высечены под острыми углами, каждая поверхность покрыта параллельными следами от зубила, создающими рифленый узор. Эта последовательность повторяется во всех 24 пещерах, что говорит о централизованном проекте, в котором участвовали тысячи рабочих. Внутри есть лестницы, балконы, мосты и даже водные каналы. Некоторые камеры украшены декоративными элементами, что исключает их использование просто как каменоломен. Но для чего они были построены? Церемониальные залы? Военные укрытия? Тайные дворцы? Ученые не знают. По оценкам, для создания Лонгою было извлечено около 1 миллиона кубических метров камня. Это как если бы выкопали небольшую гору. И все это сделано вручную, без современных технологий. Отсутствие артефактов только усиливает загадку. Где следы рабочих, где их инструменты? И почему такое грандиозное сооружение не упоминается ни в одном источнике? Когда вы стоите в одной из этих пещер, вы чувствуете себя крошечным. Масштаб, симметрия и тишина создают почти потустороннюю атмосферу.
Лонгою — это напоминание о том, как мало мы знаем о прошлом. Возможно, это место было настолько секретным, что о нем намеренно не оставили следов. Или, может быть, его создатели принадлежали к культуре, которая исчезла без следа. В любом случае, Лонгою — это загадка, которая ждет своего Шерлока Холмса. Заключение. Что скрывает Земля? Мы прошли через 3 подземных чуда. Деринкую, где люди создали целый город под землей. Гиппогей-Халсафлиени, где доисторические строители сотворили храм, воздействующий на разум. И гроты Лонгою, чье назначение остается тайной. Каждое из этих мест — это не просто архитектурное достижение, а свидетельство того, насколько далеко могли зайти наши предки с их примитивными инструментами. Они превращали землю в святилище, крепости и загадочные залы, и делали это с мастерством, которое мы до сих пор не можем полностью понять. Но эти сооружения — лишь вершина айсберга. По всему миру, от Египта до Южной Америки, находят новые подземные комплексы, и каждый из них заставляет нас переписывать историю. Что еще скрывается под нашими ногами? Какие города, храмы или библиотеки ждут своего часа? Возможно, прямо сейчас вы стоите над чем-то невероятным, даже не подозревая об этом. Эти древние мегасооружения напоминают нам, что человечество всегда стремилось к великому, даже в темноте, даже под землей. Они учат нас смирению перед масштабом прошлого и вдохновляют задуматься о будущем. Какие следы оставим мы для тех, кто придет через 1000 лет? И какие тайны они будут разгадывать, глядя на нас? Спасибо, что отправились в это путешествие со мной. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь и делитесь своими мыслями в комментариях. Как думаете, что еще скрывает Земля? И какое из этих мест вас впечатлило больше всего? До встречи в следующем видео. И кто знает, может, в следующий раз мы найдем что-то еще более невероятное.